Всем привет, дорогие друзья, с вами я, Макс. И сегодня идет дождь, и мы решили снять для вас видео. Ведь вы, дорогие друзья, для нас важное. Дождь это не важное, дождь это всего лишь препятствие. Да ёпту! Вообще-то еще двое тут дождь начинался. Залезаю, беру так, беру. Оба. Все, мы уже под машиной. Давай. Ну и что, залезай. Пи. Вообще-то рыба, водка и эти. Так. Я залезаю, дорогие друзья. В курсе, вы сейчас это под машиной. Ну то есть он под машиной. Ай! Не матерись. Мы сейчас внутри машины. Видно? Да ёптель-воптель. Сюда залезть легко. Стой, двигайся. Вот само место вам не видно. Я за рулем. Он за рулем будет. Сейчас я сделаю так, чтобы вам было. Сюда ногу. Чё нету подсветки? Ну ладно, посрать. Фу, мы внутри машины. Тут Серега. Прикинь, максимально этой машины 40 км в час. Он движет сейчас колесом. Давай, догадывай. Ты что делаешь, иди ты? Знаешь, Давай, что? первый включаю. Я тоже слезаю. Сейчас, Вот сюда телефон, вот сюда телефон, вот сюда телефон. А вот здесь сейчас я буду слезать. Ты не уронил. Да я постараюсь не уронить. Сейчас камера загибается. Тут посрать. Главное, чтобы я слез. Давай теперь ты. Не, давай. Колесо проверь, я поворачиваю там. То вроде бы только Не, у тебя тут смазка поворачивается. Я тебя... Посмотришь на моем канале, там реально у тебя смазка поворачивается. Инспектор, прожектор, инъектор. Ладно, погнали в другое место. Стой, помоги слезть. Да ёптель-моптель, там легче всего. Еще беру вот так. Я его вчера, кстати, учил. Огуречек, молочко, разработку. Да там легко. Даже ловко берется. А, что туда? Да, давай другой пол. Нет, да тут легко. Сегодня правда отменяется, если что. Отменяются. Некоторые люди гулять не захотели. И сюда серьезно залезть? Сюда серьезно можно залезть. Беру так. Сюда потом мы... Сюда пошли в другой. Залезай сюда ко мне. Давай в другой пойдем, а? Нет, залезай ко мне. Давай руку убирай. Окей, ноги убираю. Вектор. Так, сюда ручку. Дальше куда ручку? Куда ручку? Да ёптель-моптель. Все. Давай, он туда идти, а потом на мое место пойдешь. На твое место я сейчас залезу, а мы сейчас поменяемся, короче, дорогие друзья, местами. Реально? Я не хочу поменяться, мне тут хорошо. Давай. Мне тут хорошо. Ходи. Да тебе надо туда залазить. Помнишь наш план завтра? Так что иди туда, вались. Прости, 3 пути.
Да надо тебе повернуться и жопой туда сесть. О. Артем, это не ты обоссался? Нет. Теперь я слезать буду. Даже отсюда можно вылезть. Прикинь, отсюда можно вылезть. А давай я попробую отсюда вылезть. Ты пробуй, а я не буду. Почему? Чего? Там скользко? Там здесь, там краска течет, и еще слезть сложно. О, отпечаток даже до моего пальца остался. Там краска не текет, и там выбраться-то легко. Да, блин, там там вот, очень скользко. Ладно, давай, я оттуда пошел выбираться. Окей. А я буду снимать тебя там. Я, походу, поранил ногу, серьезно. Мне сейчас чуть-чуть больно, хотя я не получаю боль. А я тут вылечу. Ну, естественно, ты через верх. Хрен, как и вылезешь там. Давай, залез. Так, пошли. У нас еще 20 минут поснимать вещи. Погнали теперь на ту машину. На ту машину. Не под нее, а на нее. Да блин, там я упаду, там скользко. Я тоже, наверное, упаду. А хотя туда попозже. А хотя... Стой, ты уверен, что отсюда залазить ты будешь? Не, ладно, пошли отсюда. Не вариант. Да, в нее хотя бы. Ну давай в нее хотя бы-то. Да это высота низкая. Я в курсе. Я погнали на БТР? Нет, на БТРку я не умею. Ты что, забыл? Да, точно. Ну тут уровень низкости 50 тысяч. Тут уже кто-то правда, как я вижу. Да ты можешь вылезти оттуда, через верхушку. А я не могу. Давай, давай. Ай, блин. Не матерись, я ж тебе говорю. Давай быстрее, я тут под инжектором инспектором. Я в какой-то мазуте. Фиксик, это шо? Да не матерись, я ж тебе сказал. Какие-то звездяки. Пошли в лужу, руки. Ну, хотя бы дай-ка я сниму из этой машины хотя бы что-нибудь. Вот я тут стою. Вот сама машина, вот тут вот. Руль, быр-быр. Ёптель-моптель. Я слазю. Он даже не залазил, если что, сюда. Потому что я вам Unreal говорю. Сюда хрен залезешь. И же еще вас какая-то встречает. Ку-ку, ёптель. Моптель. Другое место, нам на зиму. А, все, дождик кончился. Дождик кончился. Пошли на вон ту вот машину. На? На. Да сейчас еще высохнет, дождь упадем. Да мы не будем именно там ходить. После этой походки мне надо будет штаны помыть. Тут скользко, если что. Отойди, если что. Вот если что, очень скользко. Вот ты телефон ставишь свой прекрасный. Вода чистая, смотри. Гвоздик затопило. Вот телефон возьми. Давай слазим. Давай. Стой, подожди, ты после меня слазь, я сейчас здесь телефон свой оставлю. А все записывается? Блин, походу. Надо взять вот так. Да не упадешь ты. Погнали еще
какую-нибудь машину зарядим. А потом пойдем камеру отнесем и санки побегаем. Стой, подожди. Дождик моросит. Ладно, в этой машине, если что, есть проход. Пошли. Пошли под машину какую-нибудь. Нет, пошли в подъезд. Мой? Ну, Давай в мой. Мы же еще хотим гулять. Чего не послезавтра? На завтра, скорее всего. После. Ладно, на этом все. Всем пока, или не пока. Знаете, почему не выходят видео с оно? Потому что он дымит с черепашками ниндзя.